Подземное царство, отринутое мной, тянуло свои вспухшие вены в жемчужное небо. Я, словно капля крови на снегу, гранатовое зернышко на белой скатерти покоя, была легкой мишенью. Тьма пустилась за мной по следу, расплескалась вороньем. Незримые руки ветров цеплялись за мое платье, кружили в дремотном вальсе, разрывая реальность на лоскутки. Время затягивалось петлей вокруг моей шеи. Сердце, вырванное из груди, потерянное, стало добычей хищных птиц. Этот день повторялся уже тысячи раз. Следы мои оставили запутанные тропы между деревьев, и я выбилась из сил, пытаясь отыскать дорогу обратно.